Вся в мятинах. Машина вся в мятинах. Навес умер. Не своей смерти, просто умер. У мамы тоже машина. У тебя вообще тоже пипец. Вся машина. Все стекло побитое. Все. Вон. Ходим, гуляем по снегу. Это просто жопа. У соседей решето. У соседей просто решето. Это ужас. Все побило. Все вот снега. Жопа жри. У нас решето. Можно лапшу просеивать. Просто решето. Сейчас. Вот так вот. Все у нас. Вот у нас так снежок. Хотели снега? И не море. Вот у нас, короче, все побило. У соседей вообще теплица тоже побита. Куры в ахуе. Ну, как обычно. Просто огород, блядь, плакать хочется. Как просто ныть хочется огород. Реально, все деревья вон голые. Ни яблок, ни слив. Петька, бедный. У нас даже это свернуло. Все, капец он. Смотри, все побито. Это просто, это до слез. Просто до слез. Огурцов нет. Помидоры вон валяются все. Нет. Перца нет. Лука. Ну, лук в земле. Все оббило. Вот он весь огород. Ни морковки, ни свеклы. У соседей тоже пиздец. Ну, везде. Все, картохи нету. Деревья побиты, ни слив, ни алычи, ничего нету. Я не знаю. Сейчас цены подлетят, это будет вообще полная жопа. Короче, пипец. Полный. Шланги все разорвало. Даже он, глянь, насколько сильный. Смотри как. Вот такой вот у нас град с куриное яйцо. Это просто ужас. Блядь, все помидоры побиты. Ёб твою идти. Все, нету ничего. Ничего нету. Кабачков нету. Ничего нету. Это кошмар. Плакать хочется на самом деле. Прям, блядь, жутко хочется ныть, рыдать. Но надо быть сильными. Потому что если мы начнем рыдать, ничем мы не поможем. Даже орех лысый. Все лысое. Просто жуть. Просто жуть на самом деле. Так вот.